Те, що територія злочасних вагончиків, які розташовані у самісінькому центрі міста, є не лише ганебним, але й лихим місцем у Краснограді, відома багатьом його мешканцям. 17 листопада тут трапився надзвичайний випадок. Від рук невідомого нападника постраждала продавець магазину Домашній смак захаращеність території, відсутність світла тільки сприяли вчиненню злочина. Я очень розстроєна. Работаю я тут шестой год в этом магазинчике со своей напарницей Бондарь Оксаной Викторовной. Работали мы хорошо, и люди к нам ходили, и все было прекрасно, пока не настроили эту ганьбу. Настроили, загородили нас полностью, от начала до конца, и начались большие проблемы. Наркотики раз, алкаши два, бездомные три, цыгане четыре. Кого то только не увидишь, не только вечером, а и белым днем. Приходят, заходят, были, было много проблем. И падали на крупы, рассыпали, и прилавки толкались вместе с холодильниками. Но теперь дошло до того, что 17 числа в четверг, в 5 часов, где-то вот так вот времени вечера, зашел один какой-то незнакомый, попросил продукты питания, попросил сорок дружбу и пачку сигаретов и дома. И тут он подошел к ней ближе, и он ее ударил чем-то таким страшным, что она бедная, вся лежит избитая, в синяках, в синюшниках, с большими гематомами, с отеками кровяными глаза, колено зашили ей. В общем, я не знаю... Что нам делать и кому нам обратиться? Было ведь решение суда Харьковского, чтобы убрать эти ганьбу, эту несчастную. Но никто почему-то не реагирует. Я не знаю. Общественные туалеты, Ну, я Не знаю. Помогите люди добрі, кому нам звернутися, щоб ось це закончилося. Це Большая проблема. Із численними травмами жінка доправлена до Красноградської центральної районної лікарні. Від вірної смерті її врятували випадкові перехожі, які стали на заваді лихим діям зловмисника. Бальнеї Бондар Оксана Вікторівна 1972 року рождення поступила в керівське відділення в результаті кримінальної травми. доставлена в скорой помощи. В ней были оказаны соответствующие мероприятия лечебные, была консультирована невропатологом, осмотрена врачом приемного отделения, травматологом, в обследовании ренинографии костей черепа, перевязка, а также первичная хирургическая обработка раны коленного сустава. В настоящее время больнее чувствоє себе хорошим, настояння стабільне, удовлетворительне. Дальніше нуждается в дообследовании и доліченні до, до повного виздоровлення. Наразі Оксана Бондар знаходиться у стаціонарі хірургічного відділення Центральної районної лікарні. Про пережити жінка розповідає неохоче. новинки. Уже, вот. уже не так, там, уже отходишь, да. да, да. как это все произошло? как, оно ну, неожиданно да, все, произошло. Да. все произошло, все зашел как покупатель, стал скупляться. У -у -у -у. потом Тратица не знаю, давали. как оно удары все произошли, я не помню да, просто. и пошла да. драка чешуна, ну, не знаю, я да, как, когда... я, был, был я войной не войной помню, ничего. в тот момент уже не помню ну, ничего. То есть, ну, думаю, вы просто потеряли память получается. Наверное, потому что потом я очутилась в подсобке. Не знаю, как, я не помню, как я в подсобке очутилась. Ну, как у вас сейчас состояние на данном времени? Ну, голова болит, у глаз уже проходит, уже трошки отходит. Ну, да, на на МРТ еще надо просвечивать голову. Ну, сейчас вы более-менее себя уже лучше, да, чувствуете? Ну, уже ж, конечно, да, Пятые сутки уже mm -hmm. Капаю і знає препарати. Злочин збурив суспільство. Мешканці міста в один голос заявляють: територія вагончиків, загальноміське зло. Увечері тут небезпечно і невідомо, хто буде наступною жертвою. Страшно. вже це все вбрали, убрали, що був нормальний парк, все був обзор, і люди і все нормально. А тепер тут дійсно як бандитський період. Ви знаєте, що напали на жінку вот продавця ночі? Ні. А чого не напасти? Тут не то, що коли хочеш, можна нападати. Тобто, страшно ходити? Звісно, страшно. Понаставляли оцих. І, не, і немає і влади ніякої, і власті ніякої. Ніяк не оберуть. Власну точку зору на цю подію, а також багаторічної попеї з будівництва вагончиків, висловив депутат Красноградської районної ради Михайло Мірошниченко. Это, конечно, вопиющий случай в жизни нашего города. Потому возникает очень много вопросов. Ну, например, это место, где вот сейчас мы находимся, оно в течение время не освещается. И дает предпосылки для всякого рода преступлениям, те, которые вот и произошли вчера. На месте этой продавщицы, которая чудом осталась жива, которая чуть не убили, мог оказаться любой из нас. И возникает много вопросов. Ну, во-первых, в центре города это место, то, которое, ну, как трущобы какие-то, катакомбы. Кому нужны эти киоски? Зачем они здесь стоят? И какой смысл от них? Мы дальше будем плодить в нашем городе преступления, дальше будем развивать. Почему вопрос правоохранительным органам? Как мне известно, рассматривался на заседании Горсовета, там даже назначены ответственные люди, которые отвечают за этот вопрос. Поэтому этот вопрос в первую очередь, конечно, касается городских властей, но ну, и не только городских и районных. Мы здесь живем в этом районе и в городе. Потому, Нужно наконец-то разобраться в этом вопросе, поставить точку окончательную. Общественность, люди, которые... Я в этом городе родился, вырос и живу, до сих пор они задают каждый день мне вопрос, тычут пальцем и говорят, зачем этот позор нужен нашему городу. Особу зловмисника місцеві правоохоронці не встановили і по гарячих слідах не затримали. Натомість порушили справу за фактом хуліганства. От тільки чи розкриють і покарають зловмисника, натомість мешканцям міста необхідно розраховувати власні сили, адже у нічний час доби на вулицях рідного Краснограда їхню безпеку їм ніхто не гарантує.